Прощальный летний костер. Розочки в августе в конце распускаются. Земляничка ремонтантная цветет и зреет. Вкусная. Розочка Double Delight. Обалденная. Посадила вот эту грядочку помидор. Ранее помидоры, но посадила их попозже. Вот получается, они еще цветут. Верхушки я обрезаю. Смотрю на них. Вот пасынки все пообрезала. Цветут, цветут. И вот смотрите, оп, завязались помидорки. Если сентябрь будет теплый, помидорки будут на второй урожай. Это ранние помидоры. Гаврош завязался. Остальные сорта буду смотреть. Тоже такой эксперимент небольшой. Вот разные сорта. И там тоже. Если немножко повыше, якут вырос. Тоже пасынки обрезаю потихоньку. Лук-порей как вымахал. Выше, выше колен. Вот по пояс. Вот я по пояс. Обалдеть. Вот помидоры все зреют. Попозже их сниму. Цыпочка начинает поспевать. Король севери, желтенький. Жрица набирает цвет. Бабушкин поцелуй какой. Желтенький, мясистый. Монеточка еще висит. Сибирское чудо наливается. Тыбора уже поспевают. Золотой, желтый, черный, малиновый, розовый, красный. Вот тут малиновый. Ожерелье, друзья. Маленькие такие, крохотные. Цветет, завязывается, а там карамелька. Чудо Алтая. Вот такие еще зеленые стоят. Вверху тоже. Вверху маленькие завязи. Внизу побольше. Крутые, побольше, крупнее. Морковь тоже вон уже крупная, крупная. Тоже буду ее потихоньку выкапывать, смотреть. Ботва зеленая, красивая. А баклажанчики. Вот эти попозже посадила. Вот эти попозже посадила. И вот эти попозже посадила. Смотрите, какая красота. Обалдеть. Они выше, чем вот эти нижние. Сибирский экспресс еще наливается. Друзья, покажу вам ремонтантную малину. Вот такую вот красненькую. Как на пальчик одевается. Вкусная, сладкая. И желтую малину покажу вам ремонтантную. Такая она. Очень сладкая. Вкусная, вкусная. Зреет, сколько вот у нее, смотрите, ягодок. Шашлычок. Ну давайте прыгать через костер, когда как в лагере мы прыгали все. Мы всегда прыгали. Помидоры помидорами. А завтра у нас у мамы день рождения. Вот испекла торт. Украшаю. Соединяю с кремом. И сверху будет еще шоколадная помадка. Вкуснятина будет. Торт помадкой. И будет он готов. Торт украшен. Остается шоколадом еще посыпать сверху. Посыпали шоколадом. Торт маме готов. Я думаю, она будет довольна.
Торт в разрезе. Много закрыто, там холодно. Шоколад. Давай сам потихонечку будешь пить А чай? это сестра Сам. пекла тоже. На, Такой потихоньку, рядом он был. горяченький. Давай, да.